Знаешь, сегодня я не о глазах, конечно же, всегда волнующих, и не о пламенных губах, нежно и жадно целующих, не о горячем теле, сердце стуке, и не о том, как сладкий стон в звуке, не об усталости в телах, не о бессоннице в ночах, что вызвано твоим присутствием, в отдельных случаях твоим отсутствием. Я о шагах, что с ритма не сбиваются, идя ногой в ногу по мокрому асфальту, о волосах, что ветром развиваются, ты их рукой удержишь, говоря им хватит. И о ключах, что были в жаркий день потеряны на пляже, но вскоре были найдены. О мелочах, витающих вне времени, в душе живущих, не подвластных канонадам.